Вот столько время. И слышите шум дождя? У нас дождик пошел. Слышно? Шум дождя. Небо вот такое. Плюс 20 градусов. Все небо заволокло. Вот такое. Дождь увеличивается. На кусту вишни поспевает еще. Это поздний сорт вишни. Может, видно на камере, дождик прямой такой, ровный идет. Грибной дождь. Может быть, и грибы пойдут после такого дождя. Но вообще-то надо очень много дождя, чтобы в лесу промокла земля. Вот такой дождь у нас. Вот такой дождь. И гром. Если бы такой дождь был в июне, было бы замечательно. А сейчас-то уже поздно такому дождю. Но единственное, что прибьет пыль и освежит воздух. Ливень с громом, с молнией. Ну вот, дождик закончился, выглянуло солнышко, и как же в огороде у нас чувствуют себя растения? А чувствуют они себя превосходно. Посмотрите, как прекрасно цветут цинии. Лучи солнца ласкают их. Цветы распустились, яркие, сочные, приятные. А здесь у нас попадает... Что эустома, красавица, это прошлогодний куст. Глаза радуются, все смотрится великолепно. А здесь лобелия, маленькие нежные цветочки восхищают нас. Лилия шикарно цветет, цвет яркий. Здесь у меня роза росла, выпустила какую-то ветку, не знаю, что будет на этом месте. А лилия очень-очень красивая, розовая, а рядышком цветет оранжевая лилия. Великолепно это смотрится. Кусты эти молодые. Видны тычинки, пестики, можно хорошо разглядеть. А это у нас эхиноцея. Название «Красная шляпа». Распустилась. Рядышком с ней растет древовидная гортензия. Тоже молодой кустик. В прошлом году я ее посадила, но что-то цветоносов не видно. Эхиноцея порадовала своим цветением. А здесь у меня в открытом грунте растет перчик. Довольно-таки перчины хорошие. Завязался прекрасно. Рядышком другой сорт перца, кубовидный. Смотрим, тыква кустовая под названием улыбка. Великолепно завязалась. Есть плодики маленькие, как вот этот плодик. Кустовая, она не расползается по участку. Замечательно растет. Вот посмотрите, какой насыщенный цвет у нее, такой желто-оранжевый, приятный. А вот этот кабачок цукини тоже выглядит неплохо, прямой, не крючковатый, как до этого я вам показывала в прошлом видео. Крючки какие-то были кривые, рядышком тоже. Тыква улыбка. А это моя тень. Ну, бежит впереди меня. Ну, что поделаешь, потому что солнце. Это кот соседский приходит к нам на участок.
захотел Томик. попить водички. Вот он какой красавец. Ну пусть пьет, наверное, покушал очень вкусненько или поймал какую-нибудь Колбаски мышку. наелся. Томик. Он даже Кс-кс-кс. не откликается. Вот он, Да. красавец. А посмотрите, как он Так вот лапкой держится лапкой за ведро. Ну, просто прелесть. Не обращает внимания. Томик. Захотел очень пить. Все, Вот он, напился? Томик, идет. Молодец. Ласковый кот такой, хороший, Что, ты мягкий. носом пил, что ли? Дает себя всегда погладить. Ну Мурчит. все, давай, пакет. Красотулечка такой. Подавился. Постоянно приходит к нам в гости. Но вот эти огурчики я вам показываю. В этом году меня совсем они не радуют. Зависть есть, но что-то они себя чувствуют неважно. Чем только я их уже не опрыскивала. Или год такой, или что-то. Да, погода, конечно, не очень. А это я уже пришла в теплицу, показываю вам помидоры, что томатики. Есть крупные, есть мелкие. Листья внизу уже обрезанные, как вы видите. И есть зависть неплохая такая. А есть по одному, по два томатика висит. Ну, в теплице, конечно, в жаркие теплые дни здесь вообще очень жара. Хоть со всех сторон все открыто. Ну, что есть, то есть. Показываю без всяких прикрас. Думаю, все меня поймут. А здесь совсем другой сорт томатиков. Называется Василина. Такие они плоские. Это другой томат. Ну, как я говорю уже, по названиям не говорю. Некоторые хорошо завязались, и первая кисть, и вторая. У других томатов есть пропуски, и довольно-таки это большие. Ну, как-то так. Ну, я и этому рада. Хоть не зря все-таки топала, ходила. Ну, а что? И за это говорим спасибо большое. А вот этот томат, московская сливка, первая кисть, неплохая. Они не крупные. Ну вот моя ладонь, посмотрите. На вкус не знаю какие. Вот здесь один плодик такого оранжевого цвета. Попробуем, расскажу. Вторая кисть. Вот